Всем здравствуйте! Сегодня вы на канале Кристины и Насти. И сегодня мы поговорим о косметике и как правильно наносить ее на лицо. И, и также поговорим о том, как нужно ухаживать за своими волосами. Ну что ж, начнем. Э, и начнем, э, как правило, сначала мы на, наж, нужно накрасить э, Душа. Мы берем кисточку, здесь на краешке, вот сейчас покажу, на краешке, видите, осталась тушь. Ее нужно так аккуратненько об края снять, чтобы она не пачкала вам. А красим ресницы. Я не сильно крашу, потому что а я не хочу. А, так, переходим к тени. А, тени должны быть или же в коробочке. Как, например, вот сейчас покажу. Как, например, вот такие. Как, к примеру, вот такие вот они будут открываться вот так. А также есть тени вот в такой палочке. Как карандашик. Мы подкрашиваем. Вот этим мы красим веки. А потом мы берем подводку. Под, подводку еще называют так же, как и карандаш, который ну, делает стрелки на глаза. Вот как вот такой вот, например, карандаш. Не для рисования на листках, а специально для глаз. А я возьму, покажу подводку. небольшая кисточка, которая рисует вот здесь вот стрелки. А на самом деле карандаш хуже, чем подводка. Но когда вы накрасите подводкой глаза, нельзя моргать приблизительно 5 минут. Ну, открывать глаза. Нельзя приблизительно 5 минут, потому что размажется все. А дальше мы перейдем к кремам для лица. корректором для лица корректора для лица корректор для лица мы используем чтобы убирать это чтобы убирать это... морщины это тональный крем мы его наносим на лицо чтобы прятать все... пятна на лице и так далее синяки под глазами тоже а дальше мы перейдем к специальной штучке, чтобы убирать синяки под глазами. Это вот такой вот тонатор прозрачный. Вот так вот красится. И также вместо тонального крема вы можете использовать пудру. Перейдем к волосам. Чтобы волосы были гладкие и были похожи на шелк, я использую глискур с комплексом жидких креатинов. Он дает, это как бы жидкий шелк. Мы брызгаем каждый волосы, после чего сушим их феном. Также перед накруткой волос плойкой или чем-то еще, да, или перед распрямлением волосиков, мы используем глискур для волос. Ну что, на этом, на этом мы заканчиваем наше видео. Красьтесь и будьте красивыми. До свидания.